Добрый день, друзья. 22 ноября, 12 с лишним часов. Из-за технических неполадок мы начинаем чуть позже нашу трансляцию. Погода установилась более чем холодная здесь, на поле Кыргызской государственной академии физической культуры и спорта. И сегодня пройдут очередные матчи в рамках Кыргызской медиафутбольной лиги 2023 года. Меня зовут Жолдош Исаков. В ближайшие два матча вместе с вами смотреть и комментировать матчи буду я. И первая встреча проходит между алматинской командой «В порядке» и бишкекской командой «Намыс». Сегодня есть у нас технические неполадки, поэтому просим внимательнее смотреть. Все-таки трансляцию мы начинаем пока на одну из наших камер. Итак, команда «В порядке» из Алматы будет играть в фиолетовой форме. Только что прошло приветствие. Наши кыргызские футболисты задарили своим казахским коллегам, друзьям, наши национальные колпаки, а бишкекская команда «Намыс» сегодня будет играть в темно-синих шортах и в желтых футболках. Они сейчас расположились справа от вас. По ходу матча мы будем говорить о том, как играли эти команды ранее. Только что вы услышали такую подбадривающую кричалку в исполнении алматинцев, и совсем скоро матч начнется. В прошлом туре играли другие команды. Соник встречался с командой Иназума и без шансов одержал победу. Иназума потерпела разгромное поражение 3-0. Это уже стало ясно по итогу первого тайма, который завершился со счетом 2-0. И команда Инвест играла с командой Бромвич. Счет в этом матче не был открыт, 0-0, но в итоге по буллетарите победу одержала команда Бромвич со счетом 2-1. Это что касается прошедших матчей. Итак, сегодня будет две игры. Открывает сегодняшний игровой день, как я уже сказал, алматинская команда «В порядке» и ФК «Намыс», город Бишкек. И затем будут встречаться две столичные команды «Топ Тим» и FC Джо. Если вы следите за медиафутбольной лигой, то название этих команд вам прекрасно известно, и в них собраны довольно интересные футболисты, медиа-личности, которые показывают отличный футбол. Капитаном команды «В порядке» из Алматы является номер 7 Асылбек Тимирхан. Вы его знаете как Теретиму, один из ведущих блогеров соседней республики. С мячом остаются бишкекчане. Прессинговали до этого алматинцы. Пока ничего из этого не вышло. Что касается составов команд, давайте начну представлять вам состав алматинской команды. Как я уже сказал, капитан команды номер 7 Асылбек Тимирхан Теретима, номер 5 Дамир Даутов, номер 2 Нурджарек Кунов, номер 7 Эрдос Казыбеков, номер 16 Айбек Балтабаев, номер 14 Даурен Суюнов, номер 6 Рахимджан Расыбакиев, номер 88 Алишер Рахимджанов, 17 Рашид Люхай, 52 Ибрагим Дадаев, номер 3 Аслан Рафкат, номер 18 Нургали Чуманджанов, 11 Алмаз Рахимджанов, 23 Берег Шаихов, 98 Адиль Аслан и 22 Магомед Парагульгов. Итак, шанс для номинальных хозяев поля. Сегодня именно алматинцы выступают номинальными хозяевами. Хорошая позиция, можно ударить прямо по воротам. Внушительная стенка из 4 футболистов выстроена вратарем этой команды. Давайте посмотрим. Разбег. Удар прямой по воротам. Есть гол! Счет открыт. Алматинцы выходят вперед. Замечательный удар. Замечательное исполнение. Ну, что можно сказать? Вот так вот казахстанцы стартуют резко, резво. И счет открыт уже на первых минутах этой встречи.
Аслан Равкат записывает на свой счет первый гол, если я не ошибаюсь. Очень резво начали казахстанцы, блестящая игра. Вот. И сейчас Намыс должен, конечно же, здесь собраться. Очень, скажем так, шокирующее начало для этой команды. И идут вперед пока алматинцы. Прострел вдоль ворот, здесь никого нет. Только футболисты в желтых футболках. Борьба завершается нарушением правил со стороны Магомеда Парагульгова. И с мячом остаются бишкекчане. Если будет время, давайте я сейчас ознакомлю вас с составом бишкекской команды. Пока заброс вперед, не достигает цели, с мячом остаются казахстанцы. И смотрите, как спокойно выходят вперед. Они выходят из обороны. И смотрите, какая срезка. Надо бить. Да, очень много касаний мяча. Заброс назад. И вот здесь надо мяч придержать. Да. Продолжается атака вторым темпом, дальний удар, и в итоге этот удар цели не достигает. Ну, было видно, куда летит мяч, и вратарь в порядке, здесь спокойно, скажем так, взглядом проводил. Понимал, что мяч не летит в створ. Вратарем этой команды является Ярасыл Аханов в этом матче. И, конечно же, пользуясь случаем, поздравляем всех отечественных болельщиков футбола. Наша национальная сборная вчера на домашнем стадионе имени Долена Мурзакова одержала победу, очень важную победу над сборной Омана. Оман вообще является фаворитом нашей группы. Многие те, кто упустили несколько лет, да, в развитии футбола на азиатском континенте, не понимают, но сейчас Оман довольно крутая команда, она показывает хорошие результаты, и хорошие результаты показывает именно на азиатской арене. Это что касается большого футбола. Пока возвращаемся в МФЛ, вперед идет бишкекская команда. Здесь выход из обороны алматинцев не получился. В касании играют бишкекчане очень хорошо, перепасовка получается. Вперед пытался пройти игрок этой команды, это не получилось. И что сейчас будет? С мячом Океев. Заброс вперед, хороший. И здесь хорошо сыграл защитник этой команды под номером 47, это Растан Куланов. По-моему, именно он забил мяч в этой встрече, открыл счет. Ну, надеюсь, еще больше будут забивать команды. Абай Бакалеев здесь накрывал вынос мяча, и с ним остаются казахстанцы. Вот так, возвращаясь к теме вчерашнего матча, вы знаете, что Адылжан Абдрахманов забил гол в самом начале второго тайма, затем наши удержали этот счет, 3 очка в копилке нашей сборной. Ну и я лично комментировал матч между нашей сборной и Малайзией. Ну, настоящий триллер после счета 3-1. Увы, кыргызстанцы уступили 4-3. Что это было, до сих пор непонятно, но видно, что команда Штефана Тарковича сделала правильные выводы и сумела одержать очень важную победу в домашней встрече с Оманом. Все, на этом тема большого футбола закрыта. Возвращаемся на матч Кыргызской медиафутбольной лиги. Очень активно действует бишкекчане, но пока до удара не доходят. Наши подступаются к штрафной, но в итоге забить гол не получается. Давайте быстро ознакомлю вас с составом команд. Капитан команды, основатель Намыса Самуэлис Сактанбеков, номер 7. Сегодня 2 капитана играют в одинаковых с одинаковыми цифрами на спине. Семерочки. Номер 30 Азамат Кылычев, номер 6 Джангбек Умулбаев, номер 10 Улан Барбеев, номер 8 Самара Болотов, номер 17 Улан Исанакунов. Пока борьба продолжается в центральном круге. Самар Болотов номер 8, как я уже сказал, номер 23 Дастан Раимкулов, номер 69 Илим 1-1 Студио, номер 9 Эсен Дюшиналиев, 91-й Атабек Азизбеков, 33-й Алтынбек Казакбаев,
1+1 это Абай Бакалеев, номер 29 Аваз Откеев, 55-й Адилет Иманбеков. Да, внушительная здесь группа поддержки у команды Намыс. Здесь и кричалки. Арнасабилов с мячом. Передача ближе к центральному кругу. Ну, мяч держит бишкекчане, но подступиться к воротам очень сложно. Плотно обороняется алматинская команда. Готовится выбить мяч Ярасыл Аханов. Ну и, надеюсь, сегодня второй тур тоже подарит нам массу эмоций. Как я уже сказал, после этой встречи будут играть команды Топ Тим и ФК Джо. Одна из самых забивающих команд Топ Тим. По крайней мере, в прошлом розыгрыше так и было, как в этот раз. Давайте посмотрим. Бакалеев остановился, развернулся, идет дальше. Трое против него, передача не проходит. Казахстанцы отбились и выбивают мяч вперед. Откеев. Ну и здесь правило нарушает Динмухамед Кордабаев. А через центральных защитников решили выйти из обороны бишкекчане. Ну, смотрите, вроде контролирует мяч, контролирует игру, ход игры, но до конкретных ударов не доходит у Намыса. Бакалеев идет вперед, передача очень хорошая проходит обратно, и Бакалееву надо бить, он бьет, и здорово в этой ситуации играет Аханов, команду спасает. Бакалеев бил левой ногой, нерабочий, ну, довольно сильный удар получился и на такой некомфортной высоте для вратарей. Лучше, конечно, когда мяч летит вот на уровне человеческого роста, да, примерно. Можно отбить, принять как-то. Вот Теритима здесь остановился, мяч через него перелетает, оказывается, за боковой линией. И игра возобновилась. Если говорить о предыдущих матчах этих команд, в порядке в первом туре встречался с командой Соник и одержал победу со счетом 2-1. И счет после первого тайма был 1-0. И несмотря на пропущенный мяч, в итоге победный счет для себя алматинцы сохранили. И заработали первый 3 очка. ФК Джо, конечно, разочаровал в матче с Инвестом. Пропустил 5 мячей, 2 забил и проиграл с разгромным счетом 5-2. Нет, этот мяч, конечно же, вратарь заберет спокойно себе. Пока бишкекчане с мячом. Ну, ничего не получается. Это видно, да? Мяч держит намысовцы, но вот первый удар четкий, акцентированный, нанес Абай Бакалеев с средней дистанции. Но Аханов с этим ударом справился. Передача на этот край очень хорошая. Ну, можно было бы сделать сильнее передачу, и мяч бы приняли без проблем. Арнасабилов остановился. Только что он обыграл своего соперника в лице Норика Авдаляна, но в итоге Авдалян здесь, конечно, очень грубо играет. Надо осторожнее все-таки
Главное не травмироваться, друзья. Главное не получить травму и потом с горестью вспоминать этот эпизод. Нет, первый будет на мяче. Аханов, он его выбивает. Мяч сохранили. Здесь бишкекчане, не знаю уже каким темпом атакуют. Передача низом. Ну, комбинационная игра у бишкекчан поставлена. Здесь Бакалеев проходит, бьет и намного выше. Но пристреливаются пока бишкекчане, пристреливается Бакалеев. Возможно, мы сегодня увидим гол в его исполнении. И порадует он тех болельщиков, которые буквально в нескольких метрах от меня сидят, здесь болеют. Ну и матч Намыса против Иназумы получился настоящим триллером, вышел. По итогу первого тайма Намыс лидировал в матче с Иназумой со счетом 3-1 и в итоге не сумел удержать победный счет и ушел только с одним очком. 4-4. Это вот счет основного времени. Затем наступило время бруталити. Вообще Намыс сам себе придумал головную боль, мог удержать этот победный счет. Его удержать не получилось. Дело было доведено до бруталити, и в итоге там Намыс все же победил, скажем так, просто усложнил себе жизнь. И тем не менее очки забирает Намыс в том матче. Сейчас у мяча находится Откеев. Хорошая позиция для подачи мяча. Я думаю, будет забегание, но игроков не так много. 4 сейчас находится в штрафной. Среди них Абай Бакалеев. Здесь есть Эрнас Абилов. На подхвате есть Аманжан Джаныбекулу. Навес. И момент для удара. Что это было? Надо было забивать. Конечно, обязан был забивать Намыс в этой ситуации. И на ударной позиции, с которой он должен был открывать счет, находился Баяман Умарбай Улу. Ну да. И профессионалов довольно много заявлено за Намыс. Думаю, в рамках регламента турнира заявлено энное количество профигроков. Вообще, я думаю, вообще правильное решение подключать профессиональных футболистов или профиков, как говорим мы и как говорят сами футболисты, для того, чтобы улучшить игру, да, скажем. Потому что один профессиональный футболист может действительно очень хорошо улучшить качество. Вот здесь Откеев ошибается, пошел вдоль ворот, чего не должен был делать, и чуть это не закончилось плачевно для команды. Здесь столкнулись два футболиста. Даурен Суюнов резко выскочил перед Джаныбеком Улбаевым, но все обошлось. С мячом остается бишкекский клуб. И казахстанцы, скажем так, довольно качественно обороняются. Шансы уже возникают у их ворот, нежели чем вот в начале матча. Но пока остаются представители гостевой команды, а именно номинальными гостями являются бишкекчане. Пока у них не получается забить. Бишкекчане атакуют правым краем, не надо жадничать. Да, здесь упал игрок этой команды, но свистит судья встречи, сигнализирует, что будет штрафной в сторону ворот алматинской команды. Недоволен игрок. В данном случае это Даурен Суюнов. Он недоволен решением судьи. У мяча снова Откеев. Он будет грузить. Здесь Абай Бакалеев. И сюда же пришли другие. Аделит Иманбеков здесь есть. Навес очень опасный. Здорово играет Ярасыл Аханов. Выбил. Борьба продолжается. И как же цепко играет, да? Номер 70-й Нурик Авдалян. Представитель в порядке. Ну, Авдалян в порядке сам по себе.
Передача в центр не проходит. Можно было сыграть стеночку, так и было задумано, но мяч отскочил. Вообще, конечно, учитывая, что декабрь совсем близко, я думаю, состояние поля очень даже хорошее. Несмотря на суровую погоду, дожди идут у нас здесь в Бишкеке. В последнее время нет, но похолодало серьезно. И вчера тоже было прохладно, но теплее, чем год назад. Я думаю, тоже очень хороший задел был перед этим матчем. Ну и повторим футбольную истину, да, которую обычно не так часто проговаривают. Вообще все футболисты играют в одних условиях. Абсолютно. И также этот холод действует как на мыс, так и в порядке. 1-0, друзья. Этот счет сохраняется. В порядке сейчас будет выходить из обороны. В центре очень хорошо идет игра в пас. Вот здесь ошибаются алматинцы. И надо забивать. Попадает в перекладину Абай Бакалеев. И Авдалян сейчас мячом против него Эрнес Абилов. Эрнес Абилов удержался на ногах. Его здесь уронили. Атака продолжается. Нет, мяч перехватили алматинцы. Надо будет сыграть аккуратнее. Уткеев обыграл одного. На том краю есть еще игроки. Передача на этот край. Снова Авдалян и Абилов встретились здесь. Мячом только что был Мамбеков, сделал передачу неточную, и надо аккуратнее. Конечно, вспоминаем этот удар Абая Бакалеева с попаданием в перекладину. Это был стопроцентный шанс для Бакалеева. Счет сравнять он не сумел. Да, очень много людей пришли сюда, очень много молодых девушек, молодых парней, которые поддерживают бишкекский мыс. Перед этим матчем было не так много за короткий отрезок времени. Болельщики сгруппировались, скоординировались, пришли сюда. У мяча сейчас находится Суюнов. Ну, еще раз вспомним, что прямым ударом с дальней дистанции счет открыли казахстанцы. Навес очень хороший, надо бить. И здесь вот Киев мешает сопернику и не дал пробить. Все обошлось для Анамыса. Абай Бакалеев против Авдаляна. Авдалян падает, Бакалеев идет дальше. И картина упал. Бакалеев это увидел судья. Показал характерным жестом, что давать пенальти не будет. Надо вставать. Атака, тем не менее, продолжается. Снова через свою половину поля играют. А вот здесь не ошибиться, главное, для бишкекской команды. Вот Киев идет вперед. Есть варианты продолжения атаки. Передача на Абилова. Абилов не упал, остановился. Простреливает. И простреливал он как раз-таки в адрес Бакалеева. Набегал еще один игрок в составе Намыса. Он оказался на ударной позиции и не забил. Это был Аманджан Жанабекулу. Вот Киев пробросил мяч. Дождется он обратной передачи? Нет. Бакалеев пытался здесь выцарпать мяч. Ну, все вязко здесь вблизи штрафной. Да, Бакалеев заигрался здесь, мяч потерял. Шанс теперь для алматинцев. Теретима на тот край. И смотрите, какая передача получилась. Классная, но пока перейти центральную линию не получается. Алматинцам дальний удар, наконец-то. Удар в исполнении Бакалеева. И снова на месте Расыл Аханов. Он
этот мяч себе забрал. И что здесь? Долго держит мяч. Сейчас вратарь выбил. Ну, снова бишкекчанам удается за мяч зацепиться. И смотрите, транзитом через защитников мяч получает Абилов. Дальше идет Джанбек Улу. И здесь не ошибиться алматинцам. Очень опасно было. Вы знаете, в такой ситуации мяч вообще от газона может отлететь куда угодно. Мяч оказался за линией. Об этом сигнализирует ассистент рефери. Киев. Снова против него жестко играет номер 77. Ну и что здесь будет? Нет, мяч сохранили бишкекчане. Правым краем пока атакуют. Смещение к центру под удар. И нет, это была передача. И совсем не точная. Ну, смотрите, как долго держат мяч бишкекчане. Уже видим цельную игру. А пока казахстанцы обороняются, и что-то говорит Ирас Алаханов своим защитникам. Здесь рядом с ним находится игрок под номером 10. Это Тимирлан Нуртаулесов. И произошла замена в составе в порядке. И сейчас вратарь ведет мяч в игру. Свисток звучит. Ну, счет пока держится. Ну и, конечно, удар с точки оказался довольно изящным по исполнению. Тимирлан Нуртаулесов. Да, довольно далеко вперед ушел представитель в порядке, и судья сказал, чтобы он в этом случае назад вернулся. Ничего не было, мяч у бишкекчан. Ну, вообще, высокий темп хорошо здесь сохраняется. Мяч вообще в центре не держится, и передача будет на левый край. Так и есть. Забегание. Остановился игрок Намыса, сделал передачу, но не точную. Вот сейчас может получиться контра у алматинцев. Хорошая передача на этот край, но сильная по исполнению, и Тимирлан не стал даже набирать скорость в этом случае, понял, что не догонит этот мяч. Да, погода у нас чуть портится, ветрено стало, это, скажем, нагоняет еще больше холода. Ну, пока не получается, друзья. Сколько атакует бишкекский Намыс, пока забить не могут. Здорово играет защитник, назад отыграл, это был Арслан Куанов, и с мячом вратарь. Бакалеев бежит на вратаря. И теперь давайте посмотрим, как алматинцы выйдут из обороны в атаку. Хороший пас вперед, но был на грани пас, поэтому мяч после контакта с газоном сразу оказался за пределами поля. Вот довольно рискованно играет Аббасат Киев. Мяч держит. Передача его оказалась, тем не менее, удачной. Бакалеев тоже мяч придержал. Дождался подхода своих партнеров. Передача оказалась на правый край чуть назад. И что это? Это был удар. По-моему, это была передача неточная. Казахстанцы с мячом. Упал Теретима. Мяч потеряли казахстанцы. И здесь просто выбили
на правый край. Что произошло? Почему свистит? Судья снова просит ввести мяч в игру. Произошла замена Трусия в составе. В порядке. С поля ушел Теретима. Вот здесь опасно, надо выбивать мяч. Мяч выбит в центральный круг, он летит. Тот Кейв забрал его себе спокойно. Передача на этот край. И вот здесь надо спокойно взять вратарю мяч в руки. Все спокойно. Правильно все делают алматинцы. Они хотят успокоить игру. Какой-то был отрезок времени в самом начале, когда они доминировали. Теперь контроль мяча по большей части под Намысом. И очень важно в этом случае, в психоэмоциональном плане, мяч придержать, чтобы перевели дух партнеры. И здесь все спокойно. Пока на западных воротах, пока без перемен. Судья сейчас бежит в сторону вратаря. Следует словесное внушение. Ярослав Лоханов очень долго держит мяч. Пару раз он прям очень долго держал, поэтому в этот раз не стал дожидаться этого арбитра, подошел и поговорил с вратарем. Но такая хитрость, она используется везде, что в рамках кыргызской медиафутбольной лиги, что в рамках профессионального футбола. Это такая маленькая хитрость. Я думаю, ничего в этом нет. С мячом казахстанцы, конкретно Мадид Жураев. Бросает он мяч. И смотрите, здесь никого. Хорошая была скидочка. По большей части атакует в последнее время Намыс. Прострел хороший. Здесь сумел сложиться, подставить голову. В этом случае даже не бил Бакалеев, потому что передача была сильная. И в данном случае все делал правильно. Бакалеев голову подставил, но мяч совсем не туда улетел. И готовится еще одна замена. Замена теперь в составе Намыса. С капитанской повязкой сейчас на поле выбежал Раскильдяр Туркбаев под номером 11. Борьба в центральном круге. Зацепились за мяч номинальные хозяева поля. Атака идет правым краем. Сейчас передача будет. Передача не доходит. Там мешал соперник. Вот Кейв снова обыгрывает соперника. Делает передачу вперед. Только что вышел Раскильдяр Туркбаев, но он оказался на такой полупозиции. Не стал туда бежать. И Пуанов. Здесь мяч оставляет Жураеву. Пока к центральным защитникам в порядке. Лично у меня нет вопросов. Играют на уровне. На своем уровне. Грубых ошибок не допускают. Тот Кейв. Здесь нет, это не от Кейв, простите. Попытка прохода вперед Раимкулова не увенчалась успехом. И теперь Бакалеев. Он может парочку игроков обыграть. Обыграть себя не дал в этом случае игрок под номером 14 Суюнов. Вот теперь вот Кейв с мячом. Хороший навес. И бьет. Это вот как раз таки был Артекбаев. Здорово пробил в дальний угол, но цели не достиг. Этот удар снова
а счет остался прежним 1-0. Аккуратно мы близимся к концу первого тайма. Ну, самый, конечно, захватывающий эпизод — это был прямой удар по воротам в исполнении игрока алматинской команды. Блестящий гол. Гол достойный, я думаю, своего места даже в рамках футбольной лиги. И снова мяч далеко улетел, приземлился на купол. Свечку зажигает игрок команды в порядке. Ну, температура резко снизилась, друзья. Это я вам говорю, что вы понимали, при таких погодных условиях приходится играть командам. Казахстанцы с мячом. Хорошая контра может получиться. Передача вперед. Тут Кеев добегает и помогает своим центральным защитникам. Это действительно был сейв защитника. Если бы не успел, то мы бы увидели выход 1 на 1 к воротам. Ну, заминка у нас в связи с заменой. Далеко вперед выбивают мяч бишкекчане. Снова и снова возвращают на ту же точку. Бишкекчане, ну, пока так играют. Мяч вообще не приземляется, он все время в воздухе. Дуэль такая была воздушная, и завершилось это все в пользу бишкекского намыса. И падает игрок. Падает игрок намыса. Это был Эрнес Абилов. Он был чуть ниже, но сумел в этом моменте добежать до мяча. И, ну, как в этом случае бывает, просто подставился под набегающего соперника и получил шанс для своей команды. Чуть дальше была точка в момент удара в первом эпизоде с забитым мячом в порядке. Как сейчас поступит намысовцы? Давайте посмотрим. Сейчас у мяча находится двое. Вот Кеев у мяча. Нет, бьет не он. Он стоял для подстраховки, а бил Адыл Рус. И мяч пролетел чуть выше ворот. Ну, я думаю, убойная была позиция. Намысу надо было забивать в этом эпизоде. 1-0. Вновь повторяем счет. Держится он пока. Алматинцы больших ошибок не допускают. Оборона играет довольно крепко. Хотя шансы возникают. Шансы возникают у бишкекчан. Сейчас попытка сделать передачу не удалась. И хорошо играет на этой позиции Джанглбек Умалбаев. Он просто стоит, и мяч буквально к нему прилетает. И высокий темп игры сохраняется в атаке снова Бишкек. Эрнес Абилов здесь и руками, и ногами себе помогал. Уронил соперника. Шанс получил клуб в порядке. Да, долго держат мяч алматинцы. Вперед выбили. Здесь выиграли бишкекчане.
Бакалеев подтолкнул соперника. А вот здесь снова Бакалеев. Смотрите, как низко он играет. А с позиции центрофорварда он оказался на позиции чуть ли не опорника. Мунамыса. Можно сделать, да, сюда передачу. Борьба завершилась в пользу гостей. Они сейчас будут вводить мяч в игру. И смотрите, снова замена. Последние несколько минут действительно темп сохранялся, но вот сейчас без ударов пока мы остаемся. Ну, последний момент — это эпизод с ударом по воротам со штрафного. И вот этот эпизод. Мяч пролетает над Рескельди Артыкбаевым. Быстро ввели мяч в игру. Центральные защитники здесь находятся. Намыса. Эрнес Абилов оставил Артыкбаеву. Артыкбаев не справился. Снова Эрнес Абилов вернулся, мяч отобрал. Отыграли назад. И можно будет отсюда, да, делать передачу. Нет. В итоге проход не увенчался. Не завершился классной передачей. Ну, с этого участка поля не могут уйти команды, пока безуспешно пытается реализовать аут Бишкек. И снова на той же точке. Смотрите, уже, по-моему, третий или четвертый вброс с этого момента. Самар Булотов на этом отрезке все делает правильно, но вот сейчас все-таки мяч потеряли бишкекчане. И шанс для алматинцев. Алматинцы, конечно, спешить не будут, все устали. И на это влияет, конечно же, и погода тоже. Никого нет из алматинцев, да? Где мяч? Где мяч? Надо мяч вернуть на поле. Да, наконец-то мяч подали. И ну, что-то тот первый мяч не понравился игроку. В порядке, и игрок в порядке, и с мячом, который в порядке, будет вводить мяч его в игру. Смотрите, это все осталось за кадром. Вы знаете, сколько собак и голубей оказалось на поле. Здесь они, естественно, облюбовали тот участок поля, который оказался незатронутым, а это правый край обороны, правый край штрафной зоны команды Намыс. Хорошая передача вперед, активизировались болельщики. Вратарь спешить не будет, бежал на него Бакалеев. Ну и, наконец, правый край. Смотрите, вот сейчас вы увидите, сколько птиц облюбовали этот участок. Видать, совсем пассивен этот край у алматинской команды, что даже птицы не спешат, не улетают. Снова бежит арбитр теперь в сторону ассистента рефери. Возможно, ассистент рефери что-то услышала, или оскорбление какое-то, или что-то подобное. Нет, все-таки количество игроков, по-моему, считает сейчас
арбитр. Сколько футболистов Алматинского в порядке здесь на поле? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Нет, отсюда я вижу 11 футболистов. Да, такой технический момент. Количество замен не ограничено. Футболисты могут выбегать в любой момент. Но вот, по-моему, этот эпизод упустили арбитры. И сейчас Жолткеев с мячом. Задержка была на продолжительное время. Наконец, одна из атак алматинцев. Давно мы этого не видели. Снова много голубей. И мяч здесь летел после прострела в сторону вратарской. И вратарь выбежал. Мяч выбил. Все-таки заработали угловой в данном случае алматинцы. Это хороший шанс. Давно мы алматинцев в атаке не видели. Свисток прозвучал. Надо быстрее подавать. Очень много футболистов. И что здесь было? Мяч отдали. Мяч отдали столичной команде. Ну, не знаю, довольно спорное решение судьи. Надо было все-таки дать возможность алматинцам подать угловой. Идет сейчас желтой карточкой арбитр. Он дает желтую карточку игроку алматинского клуба. Это Аслан Рафкат. Смотрите, какое простое большинство здесь организует Намыс на этом отрезке. Но это результата не дало. Алматинцы спокойно оборонялись и сейчас пытаются выйти в атаку. Вот так, друзья, первый тайм завершен. Первый и единственный гол был забит еще на первых минутах этой встречи. Пока счет 1-0. Оставайтесь с нами. Итак, друзья, возвращаемся на поле Кыргызской государственной академии физкультуры и спорта. Матч между алматинским в порядке и бишкекским Намысом сейчас будет продолжен. Вторая половина встречи. Ждем свистка арбитра. Давайте первые 5 минут вот у них по-любому они сейчас будут приседать. Давайте мы тоже будем сейчас приседать своим голосом. Хорошо? Есть свисток. Наконец все началось. И мяч передают алматинцы бишкекской команде. Вновь напомним, Намыс играет в желто-синей форме. Шанс для алматинцев. Капитан в порядке Теритима сейчас был с мячом. Попытался его сохранить для команды. Это не удалось. И снова с мячом будут бишкекчане. Будут атаковать правым краем. Хорошая передача вперед. Здесь игрок Намыса, профессиональный футболист Аманшон Джанбекулу, пытался пройти вперед. У него не получилось, потеря мяча. И снова остается все на левом краю. Передача очень хорошая. И здесь главное не ошибиться в порядке. Выбили мяч. И на подхвате снова Намыс. Повторная передача, а вот здесь может быть опасно. И из-за спин соперников выскочил игрок под номером
опять. Это Дамир Даутов, центральный защитник. Он мяч выбил, действительно спас команду. Ну, смотрите, как теперь номинальные гости. Еще раз напомню, что сегодня Намыс выступает в роли гостей. Начал игру и уже имеет шансы на первых минутах второго тайма. Давайте посмотрим сейчас, как будет с этим угловым. На дальней штанге находится Аваз Откеев. Он сейчас будет навешивать. И момент должен возникнуть. Сейчас очень много футболистов в желтых футболках. Навес опасно. И здесь друг другу помешали в данном случае вратарь. В порядке Расыл Аханов, и рядом находился Тамерлан Самирбеков. Отбиваются защитники. Ну и третий навес. Надо использовать, конечно, такие шансы для Намыса. Навес. И в который раз сейчас выбивают мяч алматинцы. Передача вот эта оказалась не очень удачной. Конечно, аут в пользу номинальных хозяев поля. Да, здесь болбои допускают много ошибок. Очень много мячей сразу оказывается на поле. Дождались этого момента. Только один резиновый остался на... Кожаный, вернее, остался на поле. И с мячом Намыс, Откеев. Ну, смотрите, как хорошо прессингует алматинский клуб. Выход из обороны получается очень непростым для в порядке. Мяч высоко, и здесь здорово играет Паяман Кумарбай Улу. Здорово играют пас алматинцы, но вот на последней линии у них пока не так много получается. Положение вне игры у алматинцев. И давайте посмотрим, что сейчас будет. Нет, простите, положение вне игры, конечно же, у бишкекчан. И с мячом алматинцы далеко вперед навес. Ну, в этом тайме пока защита Намыса ошибок не допускает. Ну и в первом тайме грубых ошибок не было, но гол был забит все-таки со стандарта. Здесь уже ничего не поделаешь, и стеночка не сработала, и вратарь ошибся у гостей. Дальний удар, мяч летит много выше, и теперь Откеев с мячом. Он тоже пока не спешит. Ну и надо, конечно, прессинговать. В данном случае казахстанцам. Такой над полем свечка зажглась. Здесь Кумарбай Улу. Ну, опытный футболист, он дает мячу уйти. Теретима пытается прессинговать соперника. Это ему не удается. Откеев смещается к центру через защитников, и Кумарбай Улу с мячом.
вперед. Мяч доставлен. И вот здесь надо быть аккуратнее, конечно, и игрокам. И хороший подкат от Досджана Кинджигулова был. И не дал тем самым сопернику пройти вперед. Игрок в порядке. Спокойно играет Намыс. Мяч держит. Бакалеев сделал не очень точную передачу. Шанс для в порядке. Очень много здесь болельщиков. И пришли в основном молодые парни и девушки поддержать команду Намыс. Это понятно. Проходит встреча в столице Кыргызской республики. И, ну, конечно, вязко идет борьба. Здесь фол в нападении. Нарушил правила в данном случае Дастан Раимкулов. И от его действий пострадал Тимирлан Нуртаулесов. В ходе первого тайма я уже приводил данные, как эти команды сыграли в рамках предыдущего тура. Могу напомнить чуть позже. А давайте сейчас посмотрим, что придумает в порядке. Передача вперед. Снова защитники отбились. И мяч пока в пределах поля. Обыгрыш. Проход вперед. И снова хорошо играет номер 21. Досджан Кинджигулов. И удар какой получился, неплотный, такой хлопок был сильный, и мяч полетел совсем в другую сторону, что, я думаю, в данном случае хорошо для в порядке, что было бы, если бы мяч попал в кого-то, да? Вы знаете, с такой дистанции, если мяч рикошетит, то всякое бывает, как футболисты говорят, любой дурачок может залететь. Мяч, который был направлен не в ту сторону, меняет траекторию, с этим самым смущает всех, кто находится рядом в штрафной. Ну, не получается пока у казахстанцев организовать цельную атаку. Откеев с мячом. Передача очень классная, смотрите, она доходит до Куда. И аут. Ну и пока Намыс не может похвастать цельной атакой и точными ударами по воротам, вернее, даже просто ударами. 4-3 выходят алматинцы. Хорошая передача проходит, но в положении вне игры был представитель этой команды Тимирлан Нуртаулесов. И ну, жалко, конечно. Очень хорошая была передача, и как мяч пролетел мимо защитников, но, увы, в неправильном положении был игрок атакующей команды. Ответка от Намыса. Передача на Бакалеева. Бакалеев бьет и забивает гол. Наконец-то все увенчалось успехом для Абая Бакалеева. Классная была игра в пас с партнером по команде. И после передачи Барубаева он пробивает низом. Ну, что можно сказать? Все-таки класс профессиональных футболистов сказался. Очень легко они
здесь организовали гол. Очень долго пытались эти к воротам нанести точный удар, окончательно, который завершал бы, логически завершал бы любую атаку. Пока на газоне находится еще один из игроков команды. И что здесь было? Что вы хотите? Вы хотите посмотреть видео? Рядом с нами находится арбитр этой встречи. У нас сейчас, вы знаете, нет такой технической возможности, потому что электричество отсутствовало. Поэтому мы сейчас находимся в автономной связи. Там не было. Вы меня поняли, да? Из-за отсутствия электричества мы сейчас вещаем в автономном режиме, и мы не можем подключить другие камеры. Мы сейчас находимся в эфире, но мы работаем в автономном режиме, и, к сожалению, других камер мы не сможем показать. Еще раз, рядом с нами сейчас находятся представители команды из Алматы. В порядке, я хочу объяснить. Из-за отсутствия электричества мы выходим в автономном режиме, ребята, поэтому, к сожалению, мы не можем показать сейчас вам повтор вот в том режиме, в котором мы работаем. Обычно у нас работают все камеры, мы можем включить повтор. Это все было, это всегда было, ребята, но сейчас у нас работает только одна камера, да. Да, подождите, я нахожусь в прямом эфире, поэтому давайте, друзья, на пару секунд я отключусь, надо выслушать ребят, да. Просьба лишних игроков, да, лишних людей, можно будет отойдите, пожалуйста, оставьте судей, игроков на поле. Сейчас решу как Сейчас. Момент, перемотаю. Да, у нас здесь забавная ситуация была. Представители команды «В порядке» подходили ко мне. Я им объяснял, но они просят сейчас показать повтор, может быть, с других камер. Да. Еще раз повторимся. Отсутствие электроэнергии на самом стадионе здесь помешало использовать все наши технические возможности. И сейчас, возможно, будут переговоры обеих команд, пока мы ставим все на паузу для того, чтобы была возможность команде апеллировать в данном случае. Да, команда «В порядке» имеет свою техническую съемку. Давайте я буду комментировать то, что происходит рядом с нами. Пожалуйста, остальные. Только судья, ребята. Да. Рядом с нами сейчас находится судья этой встречи. Ему предоставлена техническая запись от клуба «В порядке». Он должен принять верное решение. Сейчас мы... Это, друзья, я комментирую то, что происходит за кадром. Вы этого не видите, к сожалению. Я так понимаю, есть претензии команды «В порядке». В момент атаки было нарушение. Нарушение. Фол в нападении. Фол в нападении, возможно, был. Имеется в виду. Есть... Да.
Арбитр матча находится рядом с нами здесь, и должен он принять решение. Свой вердикт. Нет, ладно, Он забегает, пацан. Давай мы на запись еще посмотрим. Вот так. Наконец-то принято решение, и арбитр встречи указывает на центральный круг. Гол был забит по всем правилам. Гол был забит по всем правилам. Таков окончательный вердикт арбитра этой встречи. Он принимает решение о продолжении матча. Забитый гол засчитан, друзья. Итак, начался... что начался-то? Да, долго мы здесь ждали, и по инерции я чуть не сказал, что начался следующий отрезок. В общем, игра продолжена, друзья. 1-1 счет. Он уже закреплен окончательным решением судьи. Он посмотрел на повторе. Был момент с противостоянием двух игроков. И в этом эпизоде убегал игрок игрок Намыса от игрока в порядке. И момент там был использован финт Зидана, как мы понимаем. И в этот момент игрок в порядке упал на газон, и это привело к, скажем так, к понятным для меня лично претензиям к этому моменту, но, слава богу, здесь посмотрели повтор эпизода, и уже после повторения, после просмотра повтора уже окончательно гол засчитали. Все. Эту тему мы поднимать больше не будем. 1-1 счет сравняли бишкекчане. И смотрите, как сразу после этого алматинцы побежали вперед. Очень много шансов у них было в самом начале первого тайма. Кроме забитого мяча еще наседали на ворота соперника алматинцы. Но затем ситуация переменилась. Очень долгое время игру и мяч контролирует именно номинальные гости. Это бишкекский Намыс. Будет грузить игрок в порядке мяч в штрафную. Теретима с мячом отыграл на партнеров. И передача, смотрите, какая проходит. И здорово здесь в падении сыграл Баяман Кумарбайулу, профессионал в составе бишкекской команды. Ну и тем более мяч сохранили для себя в этом случае. Снова дан свисток. И вот Киев здесь ошибся, мяч потеряли бишкекчане. Для алматинцев это очень хороший шанс. Передача на этот край. Здесь Гульджигит Борубаев. Еще один профессиональный игрок в составе Намыса. Мяч у него довольно легко отобрали соперники. Тут пока дойти до ворот алматинцам не удается. Надо что-то им делать. Надо, может быть, поменять строение или каких-то игроков новых подключить. Капитан с мячом развернулся, сделал передачу на левый наш край, ближе к нам. И вот смотрите, навес отличный, надо отсюда бить, но ошибся игрок
в порядке упал. Атака продолжается вторым темпом. Хорошая передача навесная была в эту зону. Набегание соперника и показывает ассистент рефери, что с мячом будет оставаться бишкекский клуб. Еще раз напомним, мы находимся в прямом эфире, где встречаются алматинский в порядке и бишкекский Намыс. Намыс наконец-то счет сравнял. В первом тайме шансы у ворот казахстанской команды возникали, но до решающего удара дело не доходило. Вспоминаем удар Абая Бакалиева и попадание в перекладину. Это был самый опасный эпизод у ворот алматинцев. Ну и пару раз выручал команду вратарь Ярасул Аханов. Очень опасно может быть. Примерно с этого расстояния в первом тайме гол забили казахстанцы. И у мяча находится игрок под номером 3. Это Аслан Равкат, который, кстати, и забивал в первом тайме. Сейчас может повторить этот удар. Тем более, я думаю, дистанция примерно равная той. Дальний удар. На этот раз он промазал. И удары пока только дальние. У команд в большей степени, конечно, у алматинцев подход к воротам все удается все сложнее и сложнее. Передача на левый край с мячом Артыкбаев. Он заходит в штрафную. Против него два защитника. И Бакалеев будет бить. Ну и как не забил с этого расстояния, с этой позиции. Очень сложно понять. Не спешит пока вратарь алматинского клуба Ярасул Аханов. Наконец-то он выбил. Борьба будет в центральном круге. Мяч достается алматинцам. И шанс развернуться здесь нет. Вот Киев пока эту игру просчитывает. Он видит, куда примерно прилетит мяч. Принимает удобную, хорошую позицию. Мяч до Варубаева не доходит. Ну и Гульжигит Варубаев в итоге оказался с мячом. Передача на Артыкбаева. Ну, пас оказался неточным. Уткеев. Здесь ошибается Уткеев. Чуть в контратаку быстро не ушли алматинцы. Передача в центр на Бакалеева. Бакалеев идет дальше. Будет пас на левый край. Нет, остановился. Против него двое. Наконец передача сделана дальше. Было очень опасно. И смотрите, как мяч выбивает в данном случае Баяман Кумарбаев. Можно аккуратнее играем. 4-й номер Намыс. Просьба поаккуратнее. Вечер Зуракой, Холберкой. Давайте все-таки товарищеская игра. Шоу-матч ТГД. Слишком не будем грубить. Да, очень жесткий стык получился ближе к центральному кругу. От действий Баямана Кумарбаеву пострадал Тамерлан Замирбеков. Нарушения правил не было, но очень уж жестко пошел в стык Кумарбаев Улу, выбил мяч.
Да, и здесь слова организаторов повторяет арбитр встречи, просит играть чуть мягче. Но, вы знаете, здесь жесткости хватает. Жесткие стыки. А вот здесь может быть опасно. Эрнас Абилов идет вперед. Перед ним есть Абай Бакалеев. Эрнас проходит дальше, но мяч потерял. И выбили его казахстанцы. Аут в пользу бишкекчан. Очень много технических заминок, очень много пауз у нас возникает. Самая большая пауза, напомню, возникла после забитого мяча команды «Намыс». В порядке здесь производят свою техническую съемку, и там они сумели посмотреть этот момент с пропущенным мячом. И была претензия у алматинцев, что в момент атаки, возможно, было нарушение правил, фол в нападении, и после просмотра арбитр уже утвердительно засчитал гол. Кубрабай Улу. Есть у него время принять решение. Ну и видим, как Бакалеев очень низко играет. Артыкбаев нарушил правила? Нет, нарушения правил не было. Передача. Казахстанцы обороняются. Хороший пас. Ну и там кто это был? Это был игрок под номером 23. Пытался замкнуть там передачу. Мабайлу вперед. Находит он Бакалеева. Бакалеев на левый край. Там Эрнас Абилов. Эрнас Абилов может набрать скорость. Входит в штрафную. И все это заканчивается угловым. В пользу столичной команды «Намыс». Счет по-прежнему равный 1-1. Очередная замена. Надо замениться алматинцам. В поле уходит Динмухамед Курдаваев. Нет, это не Динмухамед. Это игрок под номером 17 Рашид Люхаев. И смотрите, как опасно было. Защитники отбились. Снова Океев передачу. Наконец мяч этот забирает Аханов. Очень много борьбы. Во втором тайме больше борьбы, больше стыков. Жесткости всем хватает. И те, и другие играют довольно жестко. Ну, мяч пока не держится. Смотрите. А вот здесь, конечно, нарушение правил. Нарушил правила Курманбай Улу, но после падения игрока под номером 95 в порядке мяч оказался у другого игрока этой команды, поэтому арбитр дал продолжить игру. Показал он жестом, что можно продолжать игру, но удар получился совсем неточный. И алматинский клуб еще один шанс действительно потерял. Бакалеев идет с мячом.
Артыкбаева. Артыкбаев пытается пройти, не удается. Ему нарушать правила нельзя. Здесь уронили игрока. В порядке, звучит свисток. Это вызывает гул недовольства пока. Мне понравилось. Влад, давайте садик. Хороший был заброс к штрафной, но все закончилось предельно хорошо для Намыса. Вот смотрите, какой подкат был. И здесь все же мяч сохранили башкирчане. Передача на правый край в адрес Артыкбаева. Пас не доходит. Можно сыграть чуть точнее алматинцам. Наконец-то одна из немногих атак. Перевод мяча на правый край, на правом флаге. Кто поможет? Кто поможет? Проброс мяча, а вот дальше уже... Вот здесь чуть не ошиблись башкирчане. Вот Киев мяч не стал выбивать, сыграл в пас. Эрнасабилов идет вперед и здесь заработал аут. Нет, не заработал. Показывает арбитр, что с мячом будет оставаться алматинский клуб. Бакалеев в центральном круге. Его зацепил соперник. И вот здесь у нас опять эмоции. Опять эмоции. Снова Кумарбай Улу пошел вперед выяснять отношения. И здесь арбитр тоже находится, все он видит. Кумарбай Улу здесь ошибается. Могли уйти в контратаку. Было нарушение правил. Центральный защитник команды Намыс нарушал правила. И все. Начнется заново с уже ввода в игру от команды в порядке Алматы. Арстан Куанов вперед. Левый край подключает. Блестящий пас. И смотрите, из такой убойной позиции очень плохо пробил игрок этой команды. Отличный был шанс. Этим шансом надо было воспользоваться, но по итогу счет сохранился. Вот Киев снова не спешит выбивать мяч. Кумарбай Улу вперед на Бакалеева. Бакалеев остановил мяч. Пробросил. Здесь вдвоем сумели алматинцы обыграть. И какой пас классный между ног. И передача в центр к нападающему. Кумарбай Улу головой отыгрывает Кулымбеку Исенбекову. Эрнасабилов на левом фланге остановился. Ищет продолжение атаки. Здесь оказался номер 55 Адилет Иманбеков.
Вот эта передача, я не знаю, на кого была рассчитана. Совсем уж не точно оказалось. Мяч забрал Ярасул Аханов, голкипер. В порядке. Передача проходит. Положение вне игры у 10-го номера Тамерлана Нуртаулесова. Заброс далеко вперед в адрес Бурубаева. Бурубаев мяч обработал. Славится он хорошим дриблингом. Ну вот здесь переиграть еще одного игрока алматинского клуба ему не удалось. Передача вперед классная, но там оказался вот Киев. Пас на левый фланг. Покалеев на Бурубаева. Бурубаев здесь обработать его не сумел. Видать, довольно сильным оказался пас. Ну, пока без подступов к воротам очень долгое время мы еще не видели опасных эпизодов, ударов по воротам. Заминка у нас связанная с заменой очередной теперь в составе клуба Намыс Бишкек. Ну, вот так зарабатывает угловой. Пытался увернуться от этого мяча вот Киев, но мяч по касательной его задел. И хороший шанс для алматинцев. В штрафную идут и номер 3 Аслан Рафхат. Здесь и номер 47 Арстан Куанов. Передача классная. Положения вне игры не было. Можно продолжать игру. Проход не удался. И мяч отскакивает к центральному кругу. В падении здорово играет. А что здесь было? Суюнов. Возмущался Суюнов, но мяч-то действительно попал в руку соперника. Суюнов этого не понял, подумал, что свистят ему по его подкату. Вот так или иначе, атака продолжена снова на вес. А вот здесь может быть опасно. И в падении пытался пробить игрок. Удар уже после свистка. Но все же здорово среагировал Колымбек Эсенбеков. Он отбивает мяч. Не дает забить гол. И вспоминаем вчерашнюю вдохновенную игру Эрджана Токутаева, вратаря национальной сборной, который в 2-3 моментах точно нас спас. 100% моменты для взятия ворот для оманской сборной, но Токутаев думал иначе, внес действительно огромный вклад. Мы понимаем, что это не есть заслуга одного человека, это заслуга всей команды, но насколько же важна игра вратаря. В любой игре здесь ассистента рефери сбили футболисты в пылу атаки, и не знаю, потребуется ли помощь. Да, конечно, было очень жесткое столкновение, и ассистент рефери пока не встает. Там появился медик, помогают девушке. Ну и
Итак, небольшая стычка у нас там. Доктора сейчас разберутся. И пока это ассистент рефери, ее задели, ее сбили, да, ее сбили. Ей необходима медицинская помощь, и она оказывается. Очень напряженная игра на поле Лицо? сегодня в порядке. Мячом Нам попали? показывают достаточно Мячом близко. попали, мне подсказывают, да. От нас этот эпизод был далеко, мячом попали в лицо девушки, но я думаю, можно понять, как это болезненно. Если вы когда-либо получали мячом по лицу, вы знаете, что это очень больно и довольно опасно, учитывая, что там совсем юная девушка, ассистент рефери. И у нас здесь вновь заминка. Сейчас смотрите, сколько ребят там находится. Все понимают, что девушке надо помочь. Помощь девушке оказана, ассистенту. Наша девочка, которая стала на бровке, Геля, поддержим, да, трибуны, давайте все вместе. Да. Полные трибуны здесь уже на стадионе Госакадемии физкультуры и спорта. Поддерживают девушку, она сейчас уже на ногах. Рядом находится арбитр встречи. Конечно, эмоциональная составляющая очень тоже важна. Я имею в виду моральную поддержку. Все отлично! Да, Биржол, Волчаков, Тумандар, Колокол, отлично. Спасибо нашим судьям, девочкам. Бирюса, продолжаем игру. Приятного всем просмотра. Да, вернулась в игру ассистент рефери, очень долго ей помогали, и там находился рефери, и медик, и практически все команды, вернее, все игроки команд, и помогли девушке прийти в себя, вернуться в игру. В атаке Бишкек. Добежит ли игрок этой команды? Нет. Постарались, почищают здесь представители в порядке. Навес очень хороший. И как же здорово сыграл в этом эпизоде вратарь. В порядке. Видно, что он в порядке. Ирасыл Аханов. Он оказался на такой полупозиции и вроде уже упал, свалился, как говорят в футболе, но сумел таки еще дотянуться и тем самым спас команду. А вот здесь может быть опасно. Снова в игре Аханов однозначно один из лучших игроков алматинской команды. Здесь становится теплее. Чуть теплее, солнышко появилось. Самое главное, ветра нет, друзья. Ветра нет. И совсем скоро этот матч завершится, пока ничейный счет сохраняется. Блестящая возможность для алматинской команды. Надо бить. Бьет игрок и спасает бишкекчан вратарь. Здорово сыграл, не стал падать раньше времени и
Выждав момент, Кулымбек Эсенбеков спасает команду. Наверняка это самый, не наверняка, а точно самый опасный эпизод у ворот бишкекской команды. И, возможно, алматинцы об этом эпизоде будут потом вспоминать. Атака, тем не менее, будет продолжаться. С угла поля будет подача. Навес отличный. И номер 47 здесь проскочил. Эрнасабилов тащит команду вперед. Арслан Куланов пролетел в том эпизоде, как сейчас получится. Эрнасабилов передача в центр, и Суюнов здорово сыграл. Суюнов тоже один из сегодня примечательных игроков в составе алматинской команды. Теперь угловой уже в исполнении бишкекской команды. Отличный шанс. Возможно, будет передача на ближнюю штангу. Нет, так и есть. Я думал, не дотянется в том эпизоде, так и получилось. Но вот по итогу сумели выбить мяч. Номинальные хозяева поля, и здесь, по-моему, требуется замена. Требуется замена. Вы знаете, очень много пауз у нас сегодня происходит, очень много технических моментов. И ассистента рефери уронили. Я думаю, все это так или иначе будет сказываться на продолжительности этого матча. Короче, когда гол наши забьют, будем петь оле, оле, оле. Пока последние несколько минут алматинцы не могут зацепиться за мяч, хотя вот до эпизода с ударом по воротам бишкекской команды алматинцы пару атак сумели организовать, чего не было на протяжении долгого времени. Бакалеев. Передача на Эрназабилова. Передача доходит до адресата. Эрназабилов остановил мяч. Обыграл одного, второго. Обыграть не сумел. Есть падение игрока. И хороший шанс получает теперь уже Бишкек. Снова арбитр показывает, что надо посмотреть видеоповтор. И, возможно, сейчас он какое-то решение тоже примет. Не было. Очень напряженная битва. Сейчас судья выбежал еще один раз посмотреть видеоповтор. Удержать. Там не было? Сейчас. Нет, не покажу. Что, показать нет? Показывать нет? Вот очередная у нас заминка сейчас произошла. Там был некий эпизод, контакт двух футболистов. И сейчас мы постараемся вам сказать, что это будет. Рядом с нами находится арбитр встречи.
ему будет показан повтор. И У вас не перематывается? нет, из-за отсутствия электричества на стадионе мы снимаем пока только на одну камеру. Да, продолжается просмотр видеоэпизода. Здесь находятся представители обеих команд. Арбитр смотрит за повтором. И... да, видеоповтор просмотрел арбитр. Сейчас он идет к полю и вроде показывает ему еще один. Судья принял решение, давайте поаплодируем! Сегодня смотреть еще матч. Интриги. Второй эпизод, где необходим видеоповтор. Арбитр снова просмотрел видеоповтор эпизода. На этот раз он отрицательно кивает головой. Ничего там не было. Вот такое решение арбитра. ВРС! ВРС! Да, все, вот оттуда! Вот туда забейте, там пустота. Пустоту забейте. Да. Показывает арбитр, на каком расстоянии должна стоять стенка из 4 футболистов в порядке. И, ну, отличная позиция для удара. Вновь у мяча находится Аваз Откеев. Был Бакалеев. Бакалеев отходит. Откеев бьет по воротам. И мяч летит чуть выше ворот, друзья. Вот так вот. Итак, дорогие Вот так друзья, завершается этот матч со счетом 1-1. В первом тайме, как вы помните, друзья, забил быстрый гол клуб из Алматы в порядке. В тайме втором гол забил уже бишкекский клуб «Намыс». И такой счет оказался окончательным 1-1. И сейчас будет... И каждый будет обводить, либо Да. сразу бить поворотом против вратаря. По регламенту турнира, как и в хоккее, ничейных результатов у нас не будет.
Начинает команда в порядке. Давай пошумим. Стадион. Что там? Как вы? Все хорошо, не замерзли? Седьмой номер Хуанов выходит на серию Bulletality. Да. Да, давайте всей командой тогда выйдем на поле, поддержим команду здесь непосредственно. Гелипятан Азр. Начнется на самое интересное. Поднимите там, пожалуйста. Вот так, поднимай. Отбивает первый удар. Хуанов хотел сдалека пробить в нижний угол, но вовремя сложился вратарь. Итак, первый Bulletality в исполнении представителя алматинской команды ни к чему не привел. Счет 0-0 по Bulletality. И сейчас стартует Абай Бакалиев с мячом. Он должен будет исполнить первый Bulletality от бишкекской команды. Свисток прозвучал. Вперед идет Бакалиев. И Бакалиев тоже ошибается. Это... Да, вот это да, Бакалиев, я думал, мог бы вообще с дальнего удара просто забить, но сейчас получилось так, как получилось. Итак, идем далее. Вторая попытка в исполнении казахстанской команды. Давайте посмотрим, как это будет. С мячом находится Алишер Рахимджанов. Свисток снова прозвучал. Казахстанцы снова прощают Бишкек. Теперь очередь бишкекской команды. Сейчас у мяча находится Артыкбаев, я так понимаю. И он должен решить исход этой встречи, да? Должен решить момент. Артыкбаев идет вперед, против него вратарь Ярасыл Аханов. И да, конечно, удивительно, конечно, сейчас проводят эту встречу вратари в первую очередь, да, они пока не дают шанса. 0-0. По 2 удара уже нанесли представители команд. Что происходит, непонятно. Наконец удается представителю алматинской команды обыграть вратаря Намыса Колумбека Эсетбекова. Колумбек выскочил вперед, но в этот раз его соперник решил пойти в обыгрыш. Арнасабилов с мячом. Это третья попытка бишкекской команды. Абилов тоже попытается обыграть. И это решение оказывается ошибочным, друзья. Это решение было ошибочным. Ну и, конечно, удивительно, что не смогли забить ни Эрнас Абилов, ни Абай Бакалиев. Это, конечно, нас смущает. На этом мы заканчиваем трансляцию этого матча, этой встречи. Поздравляем болельщиков алматинского в порядке. Они забирают 2 очка. Увидимся. Есть? Есть запись? Да, есть. Кыргызская медиа футбольная лига. Второй тур.
команда в порядке, а также команда нам сыграли уже свою игру. Во-первых, добро пожаловать, Терри. Мы очень рады тебя видеть в нашем МФЛ. А во-вторых, біздің Урмат Тубайкевич, Улан Барпиев, человек, который в медиафутбол сделал небольшой, да? Немалый вклад. Вот, и куда ему бросал, очень интересная битва была. Как вообще, как по эмоциям, как вот ты обратно прилетел в Кыргызстан? Welcome. Вообще кайфово. Во-первых, это вот погода. Во-вторых, то, что, ребята, большое вам спасибо за подаренные колпаки. Очень-очень приятно. Все началось, прям такая была, дружеская битва. Да, соперничество было, но вначале, они нам мяч отдали, потом мы им отдали. Классно, такая братская игра была. Хочу сказать то, что, команда нам вообще в порядке. Нет, хороши, очень хороши, реально. я так и сказал. Матч был кайфовый, равная игра. Так получилось, что по буллиту мы выиграли. Мастерство нашего вратаря, я думаю, надо отдать должное. А так, большое спасибо вам за такую классную игру. Так, очень рады. На самом деле, это прям классно. По интриге, я вот полный матч смотрел, интрига, вот это равенство, как на поле, за каждый участок. Это был классный футбол, хорошего темпа. Так, Уланбеке, Улан Барпиев, как вообще? Хандол, вы играли? Мало, да, сегодня играли? Я даже не выходил, потому что бегали спортсмены. Мы уже давно с возрастом не только, с молодыми тягаться тоже тяжко. Давали со стороны советы. Болели за ребят, подсказывали. В общем, в начале пропустили, как в прошлый раз, да, и тяжело было там дальше отыгрываться. Начали очень дружно, завершили тоже дружно. Победила дружба 1-1. Да, согласен, смотрите, у вас 2 очка, у вас 1 очко. То есть вот этот буллиталити не дает такого прям ощущения проигрыша, я бы сказал. Да, и ощущение прям победы он тоже чуть-чуть не додает. Но дает. Да. Нет, пацаны все радуются, я вот тоже хочу прям сильно порадоваться, но в то же время так чуть-чуть останавливаюсь. Я согласен, есть такое. Спасибо вам большое, Рахмат Буйруса, 3-й тур еще будет лучше, круче. Спасибо вам за поддержку в медиафутболе, за ваш вклад в здоровый образ жизни, за футбол, продвижение этого спорта. Всем Рахмат еще раз. Вам спасибо. Спасибо за теплый прием, Кыргызстан. Чон Рахмат, спасибо. Все, увидимся еще.